abstract. Yeah, it's complicated. What you say, the way you act. Well, it makes me so confused. I don't know what to do anymore. Can't you just make up your mind? Друзья, всем огромный привет! Я очень рада, что вы зашли к нам на канал, к нам в гости. И сегодняшнее видео я начинаю с уборки. Я на самом деле снимала это еще в прошлый понедельник. И вот сегодня могу спокойно сесть, все смонтировать и озвучить. И надеюсь, сегодня будет выпуск на канале. Я сейчас поменяю постельное белье, также поменяю в кроватке у малышки, у Варюши. Также хочу обязательно пропылесосить, помыть полы. В общем, буду уделять сегодня время нашей комнате. У нас все детские комнаты на втором этаже, а наши, получается, на первом. Есть свои плюсы, но и есть свои минусы. Дети постоянно здесь играют, могут и телевизор посмотреть, Варюша постоянно здесь все просто сносит. Но я уже спокойно к этому отношусь. Когда на улице непогода и малыши собираются вместе, иногда так бывает, что уровень активности их очень зашкаливает, и в такие моменты меня выручают развивающие видео, благодаря которым малыши узнают много нового, развивают речь, мышление и воображение. Вот она тишина, когда у меня появилось свободное время, и все благодаря ВК-видео детям. Здесь собрана большая библиотека контента для детей любого возраста, от развивающих видео и мультиков до развлекательных шоу и фильмов. Все это доступно совершенно бесплатно на любом устройстве. Пока дети заняты приятным делом, у меня появилась минутка на свои дела. Например, можно попить кофе в тишине. ВК-видео детям – спонсор вашего кофе. Дети весело и полезно проводят время, а у вас появилась долгожданная пауза. Попробуйте и убедитесь в этом сами. Скачивайте приложение ВК-видео по ссылке в описании и переходите в раздел «Детям». Друзья, всем огромный привет, как вы уже поняли. Я здесь пытаюсь немножечко прибраться. Варюша со мной здесь играет. О, да, классно. В общем, буду продолжать уборку. Быстренько хочу здесь прибраться, а потом уже с малышами хочу позаниматься. С Варюшенькой мы уже сегодня позанимались. И пока она хотя бы там играла, я думаю, быстренько здесь в спальне приберусь. Хочу постельное белье поменять, чистое уже надеть. Да, Варюшечка? Она сама, представляете, уже начала залезать в кроватку в свою. Иди сюда. Не хочет вылезать. Ты будешь в кроватке сидеть? Нет? Давай. Зачем тебе тут сидеть? Скажи, зачем тут сидеть? Можно же играть. Ты ударилась? Да? У Варюши начались сопельки. Ты спать уже, что ли, хочешь? Да? Ну, давай. Иди, играй. А я здесь быстренько пропылесошу, чтобы ты не боялась. Да. Я сейчас быстренько пропылесошу изголовье, также пропылесошу потом матрас, боковые стороны. И сейчас я достаю постельное белье. Недавно перенесла из шкафа постельное белье сюда в кровать. У нас получается подъемный механизм. И есть наполовину кровати как раз ящик, где у меня здесь текстиль, покрывало, одеяло. Я подняла игрушки, которые Варюша любит закидывать за нашу кровать, подняла и пропылесосила, потому что столько, оказывается, уже было пыли. There was a part of me that knew that it's still uncaught by surprise. I thought you'd always be mine. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby going down, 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 down. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. I just thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no. I got so high on a low. That's when I love you the most. Now I thought I should let you know. Yeah, now, no words no more, no.
was gonna patch up all the scars, but we smashed up all the parts. Oh na na na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby going down, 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 down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay. Дошла очередь у меня до Варюшиной кроватки, я сейчас ее отодвигаю, здесь тоже полно игрушек. Если меня нет в комнате и она просыпается, допустим, с утра, она может сама достать игрушки, у нее над кроваткой полка, и там игрушки. И она их достает и потом благополучно все бросает за кроватку. Я сейчас все это подняла и хочу тоже пропылесосить, потому что также была пыль. Пылесошу плинтуса, трубы и обязательно потом еще помою здесь полы. Кстати, у Варюши под кроватью, как видите, есть плетеная корзина, там у нее хранится ее постельное белье. There's no passion in the comatose. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. We keep moving like the river goes. Baby going down, down, down. Baby going down, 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 down. And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know that now, no, it's no more, no. I got so high on a hill. That's when I loved you the most. No, I thought I should let you know that now, no, it's no more, no. We don't know, no, it's no more. We don't know, no, it's no more. We don't know, no, it's no more, no, no. We don't know, no, it's no more. Положила я здесь Варюшеньку спать, до конца не убралась еще в нашей комнате, потом уже продолжила вечером, но сейчас прибираюсь на кухне, разгрузила и загрузила посудомойку, сейчас наведу порядок у Варюши в стульчике, она у нас сама кушает, как видите. И не всегда аккуратно. Я сейчас быстро это все протерла и уберусь на столе. Пока я убиралась в нашей комнате, здесь Настюша с Сережей рассматривали через микроскоп листочки, жучков. Ну а сейчас я им включила мультик, чтобы они спокойно посидели, Варюшу не будили. Я, кстати, Варюшу никак не укачиваю, я ее просто обнимаю, целую, кладу в кроватку, накрываю одеялом, и она сама засыпает, может спать часа полтора. В этот день было, конечно, очень пасмурно. Я зажгла огоньки на окне, также включила светильник домики напротив раковины. Меня, кстати, часто спрашивают, где покупала этот домик. Мне дарила Инночка года 3 назад, может быть. Сейчас вроде бы такие не продают, не знаю. Но, конечно, эти домики создают такую сказочную атмосферу, так с ними уютно. Особенно если пасмурно, днем включаю, и такая сразу красота на кухне. Так, ну что, у меня дошли руки до нашей комнаты. Наконец-таки я здесь поменяла постельное белье, постелила чистое покрывало. И сейчас я протерла комод. В планах еще протереть вот это вот зеркало, наше тоже заляпанное, и протру еще телевизор. Я, кстати, на Wildberries заказала гирлянду росу, повесили на окно. Единственное, я не посмотрела на ее высоту, и получается она у нас до подоконника. Думаю, девочка тут расстроилась. Иди сюда. Потеряла меня Варюша. Так хорошо рисовала. И мне кажется, даже безопасней, что они такие короткие. Да, чтобы она сама даже в этих гирляндах не запуталась, не дай бог. Так, Варюша пошла опять порядок наводить.
Я, кстати, все игрушки, которые нашла, я их все протерла и убрала вот сюда. Здесь такой контейнер на молнии. Он такой текстильный, красивый. Здесь, будь здорова, здесь часть ее развивашек, но они все здесь напутанные, поэтому будет время, надо будет... Решила вам показать, как здесь сейчас все это выглядит. Все просто вперемешку. Варюшеньку у меня рисовала фломастерами, видно. Все, ну сейчас я не буду это перебирать. Надо пойти Варюшу помыть. Я вспомнила, что купила на Вайлдберрис сюда как раз-таки небольшой коврик. И сейчас вам покажу, как будет смотреться. Купила и уже забыла. И сейчас думаю, точно. Я же еще покупала ковер. Так что сейчас постелим. Что он оказывается больше, чем я ожидала. Я думала, он будет небольшого размера. Да. Ой, ковер, конечно, классный, но большой. Да, только половинка сюда влезла. Ну, не знаю, может быть, я оставлю. В целом неплохо, да. Кстати, такой же ковер, как у нас был в том году, на Новый год покупала. Но после того, как на него что-то пролили, я постирала в стиральной машинке, и уже от ковра ничего не осталось. Поэтому такой ковер совершенно бюджетный. Да, ну, смотрится так неплохо. А у нас уже вечер, малыши все уснули, старшие еще так потихонечку, я слышу, разговаривают, но я думаю, тоже скоро уже уснут. Время 10 часов. Долго сегодня малыши укладывались. Я здесь загружаю видео на Дзен. Мне так нравится, когда я зажигаю гирлянды, лампочки, свечки зажигаю. Я сейчас как раз снимала для Телеграма покупки с Вайлдберрис. Ну, здесь совсем немного. Я в восторге от этих тряпочек. Они такие плюшевые, они так хорошо впитывают воду. И цена вопроса 300 с чем-то рублей. Я не помню, здесь, по-моему, 5 штук. Но они действительно очень хорошо впитывают. Потому что до этого взяла другие тряпочки. И они вообще ничего не впитывают. Они даже прозрачные, мне кажется, те тряпочки. А эти прям плотненькие, плюшевые. Очень хорошо впитывают воду. Также я заказала вот такой красивый бантик. Я думаю, повешу его либо на дверь, либо на духовку. Здесь есть завязочки. Это уже к Новому году, к Рождеству. Очень красиво будет смотреться, нарядно. И заказала еще вот такой красивый нежный подсвечник. Ой, фокус куда-то делся. Раз под таблетку свечку будет очень красиво смотреться. Здесь изображены домики, елочки, снежинки. Ну, красота. Прям сказка. Я сейчас вместе с вами зажгу и посмотрим, как это будет выглядеть. Вы посмотрите, какая красота. Настоящая сказка. Прелесть. Правда, я посмотрела, сейчас на Вайлдберрис подорожала на 300 рублей. Да, наверное, к Новому году будет дороже стоить. Но очень красиво. Я рада. Друзья, а у нас уже новый день. Сейчас я помогу, найду, Настен. Сейчас готовлю борщ. Поставила уже бульон. У меня тут варится куриный. А деткам дала задание. Делаем аппликации очень интересные. Купила на Озон объемные такие наклейки. Настюш, ты ему 3-й глаз? Я думаю, зайчику не понадобится. Давай искать, где у него здесь челочка. Оранжевая, да? Вот, у Сереженьки здесь такая красивая машина. Я сейчас помогу тебе, зай. Так, скоро вернусь к вам. Как только я хочу помочь Настюше, она говорит, я все знаю. Ну, это возраст такой. Да, молодцы. Вот тут на лапках, видишь, белые лапки. Сюда? Да, молодец. Умничка моя. Красота. У нас сейчас Варюша наверху с Наденькой. Под носиком. Вот, молодец. Мне нравится, что здесь не нужны ножницы. Получается, все детальки. Вот мама. Да, Настен, очень красиво, молодец. Надо еще видеть, мама, белый. Да, это белый зубик ищем. Надо. Надо. Вот здесь у тебя белые. Там есть. Удобно, что не нужны ножницы, не нужен клей, просто снимаете защитную пленку, и вот так вот ребенок наклеивает. Но опять же, Сережа, конечно, он делает все сам, а вот с Настюшей, хоть здесь написано 3+, Ну, нужно да, помогать. Потому что я уже взрослый.
Да, ты мой взрослый. Тут, конечно, можно запутаться. Я уже все умею. Поэтому Настюшеньке я, конечно, помогаю. Что ты ищешь, Настен? Вот, смотри-ка. Вот такой. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go easy, easy on our tiptoes. Друзья, у нас обед. Кто сейчас тоже за столом, желаем всем приятного аппетита. У нас здесь борщ уже готов. У нас сегодня обед при свечах, пока Варюшенька спит. Никто не задувает, пальцем туда не лезет, поэтому решили устроить себе такой романтик. Сереженька у нас захотел борщ с чесночком. Он любит чесночок, говорит, сейчас полезно. Я нам с Надюшей тоже положила. Вот, Настюша не любит. Сережа не захотел курочку. Вот, поэтому не стала ему класть. Так что всем, кто за столом, приятного аппетита. Варюша проснется, тоже ее борщом накормим. Она любит борщик. Кстати, смотрите, какая красота у нас получилась. И Настюша придумала, сюда наклеила. Вот прелесть, украсила нашу карандашницу. А мы сейчас с Сережей забежали в наш дом. Стены потихонечку просыхают, поэтому еще шумно. Но, надеюсь, меня хорошо слышно. Нам привезли топку. Вот такая вот красота. Так что, когда стены будут просыхать, изначально планировали уже с 10 числа установку, но из-за того, что... Ой, спасибо, так тихо сразу стало. Планировали с 10 числа устанавливать. Но стены еще не просохли, поэтому пока будем ждать, пока они просохнут. А уж когда высохнут, будут все устанавливать. Вот такая вот красавица у нас будет. Смотрю, нам еще привезли дрова, немножко дровишек. Ну, приятно. Ой, будет красота. Я говорила, что мы ее планируем устанавливать где-то посерединке. Будет красиво. И главное, что она будет отапливать зал, 80 квадратов, если не больше. Пока не буду точно говорить, но очень будет хорошо отапливать. А я продолжаю свой влог. У нас уже следующий день, утро. Мы привезли деток в школу. И с Ксюшенькой, с Лешенькой едем к стоматологу. Ну, а Сережу с собой взяли просто за компанию. Дома у нас осталась Надюша с Варенькой и Настей. Ой, наконец-таки мы приехали, собрали все пробки, но почти не опоздали. На 7 минут позже приехали. Но у нас заложено час на Ксюшу и час на Лешеньку. А для Сережи взяла наклейки. Пока будет ждать, немножко Маршрут перестроен. поиграем с ним. Развернитесь, а затем через 100 метров У нас сегодня поверните план направо. поехать к бабушке. Да. Бабушек навестим. Бабушку, прабабушку. Ой. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding, liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will
А мы уже приехали к бабушкам, заехали в цветочный магазин, взяли очень красивые букетики. И сейчас подарим такую красоту, да? Grow up in the blink of an eye and move out and be on your own. Друзья, вы только посмотрите, какая красота. У нас выпал наконец-таки первый снег. С утра уже детки, смотрите, слепили снежную бабу. Смотрите, какая красотка тут стоит у нас. И вот там еще одна. Андрюша здесь собирался строить иглу. Взял лопату. Снег, конечно, начинает уже таять. О, сегодня обещают уже минусовую температуру. Это первый снег за все это время. Дети так обрадовались. Да, Сережечка? Лепили сегодня такую красоту. Прям солнышко выглянуло, так хорошо стало. А то все эти дни прям пасмурно, темно, хмуро, серо. Ой, я прям соскучилась по солнцу. Красота. К нам приехала тетя Леночка в гости. Сейчас дома чай пили. Друзья, ну а на сегодня я уже буду заканчивать свой влог. Я очень надеюсь, что мне удалось кого-то смотивировать на порядок, на красоту, на какие-то полезные покупки в ваш дом для уюта. Огромное спасибо за ваши комментарии, за ваши пальчики вверх. И обязательно увидимся с вами совсем скоро. Всем пока-пока.